Всем здравствуйте. Хотел бы рассказать про еще один, устранение еще одного недостатка. Это при переключении передач у меня, то скрипит, то не скрипит третья и пятая передачи при включении. Вот. Было выявлено то, что на самой коробке передач переключатель. Вот этот вот под пыльником, вот здесь вот, было решено смазать, брызнуть немножко, чтобы скрипов не было. Вот он, слышали, скрипит. Вот пятая сейчас я нажал на нее именно в опущенном состоянии. Вот это вот. Включаем пятую и скрип. В общем, смазал силиконкой, все, скрип пропал. Скрипел еще вот в этом вот месте, вот сюда вот силиконки пшикнул чуть, сюда вот, и все. Чтобы до сюда добраться, нужно было снять фильтр и патрубок. Вот он, фильтр. Вот здесь вот просто откручиваем на 10 болтик. И вот здесь вот патрубок откручиваем. И вот здесь вот на защелках, отсоединяем вот и вытаскиваем. И у нас появляется доступ туда. Вот посадочный. Вот здесь болт. Вот здесь вот просто вставляется сюда вот в резинку. Вот, и снизу тоже. Просто вставляется в резинку. Сейчас будем устанавливать. Вот, все собрали на место. Времени заняло все, 5 минут. Может быть, 10. Кстати, еще вот по поводу вот этого скрипа при переключении передач. Говорил дилерам. Дилер сказал, что ничего страшного в этом нет. На движение автомобиля не влияет, на безопасность тоже. Так что... А там надо было просто немножко пшикнуть. И все, и работа на 5 минут. Так что дилер отказался.